стая волков уходила вглубь родного леса. Он был всегда такой надежный и многовековой, служивший зверям настоящим домом. Но охотники, взяв ружье и возомнив себя царями всей природы, уничтожали все вокруг себя. Вожак все дальше уводил стаю от опасных мест. Волчата послушно прижимались к своим родителям, а поседевшая волчица старалась не отставать от сына. Она гордилась им. Ее волчонок, когда-то раненый браконьером и спасенный местным егерем, стал вожаком и сейчас шел впереди. Иногда он останавливался, прислушиваясь к звукам, и снова продолжал свой нелегкий путь. За ним шла его стая. Вдруг появился незнакомый гул. Он нарастал. Над их головами пролетел вертолет и, почти задевая огромные кедры, приземлился. Местный егерь. Прохор чувствовал волчью стаю. Десятки лет, прожитых в тайге рядом с ее законными хозяевами, научили его быть частью этого мира. А те охотники на вертолете сейчас совсем были не кстати. Понимая, что вновь начнется пальба, Прохор обнял жену, взял ружье и направился к месту посадки непрошенных гостей. «Проша, что-то мне неспокойно. Давай я с тобой пойду». Громко окликнула его Мария и прихватила рюкзак. Тихонько переговариваясь, пара приближалась к шумным гостям. До места отдыха оставалось пройти несколько сотен метров вдоль реки. Оставалось несколько минут до рокового выстрела и страшного нечеловеческого воя. «Ну что, отдыхаем? Давайте поляну накрывайте, а я сына научу стрелять. У меня тут места знакомые. Отойдем с ним немного. Разбивайте пока лагерь. Антоха, пойдем. Ты же хочешь стать настоящим мужчиной?» Прозвучал уверенный и надменный голос хозяина жизни. «Андрей, зачем ему охота? Разве нельзя без этого? Ты же обещал рыбалку, а не стрельбу». С горечью промолвила молодая красивая женщина. «Татьяна, не лезь в мужское воспитание», — отсек ее муж. «Пап, а что для этого нужно? Мы будем стрелять?» — спросил мальчик. «Ты должен вернуться с добычей. Это главное. Нет разницы, кого ты подстрелишь. Заяц, волк, олень или даже медведь. Папа, а мне жалко их всех. Они же без оружия. Это нечестно», — срываясь на плач, сказал паренек. «Не будь слюнтяем. Мужчина — добытчик. Мужчина — сильный. Мужчина — царь. Я когда-то здесь подстрелил волчару. А волки — наши враги». Не знал тогда мальчишка, что его отец несколько лет назад выстрелил не в волчару, а в беспомощного волчонка. И что этот самый волчонок выжил и сейчас находится всего лишь в 100 метров от них. Что неподалеку та самая мама-волчица, которая когда-то принесла егерю своего умирающего сыночка. Татьяна почувствовала неладное, но ей в голову даже не могла прийти мысль, что ее сын может оказаться на месте того самого волчонка. Волки насторожились и глядели на своего вожака. Он стоял неподвижно. Неожиданно появился тот самый запах. Запах смерти. Такой сладковатый и приторный. И до боли знакомый. До той самой боли, когда в него влетела пуля и чудом не убила, оставшись в его маленьком теле. Взрослые самцы, как по команде, собрались вокруг вожака. Им предстояла битва. Смертельная, жестокая, но справедливая. За жизнь, за детей, за будущее стаи. Волчицы смиренно отводили своих детенышей все дальше и дальше от охотников. Волчица оглянулась на своего сына. Он стоял сильный и уверенный, весь в отца. «Как ты ружье держишь? Бестолковый. Сколько раз тебе повторять?» — крикнул мужчина и выхватил ружье у сына. «Андрей! Андрей! Волки!» — прошептала дрожащим голосом женщина и прижала к себе сына. Вожак смотрел в упор в глаза своему несостоявшемуся убийце. Тот вскинул ружье и нажал на курок. Осечка. Волки сжимали кольцо. В ужасе Андрей бросил ружье на землю и прозвучал выстрел. Пуля пронзила грудь мальчишки.
Он закрыл глаза и начал сползать вниз. Мама в ужасе смотрела на него и не могла поверить в происходящее. Всего лишь мгновение назад было все по-другому. «За что?» — прокричал Андрей и бросился к сыну. Волки были совсем рядом. Вожак стоял в нескольких шагах, оскалил клыки. Андрей попятился и на четвереньках стал отползать назад в кусты. Волк последовал за ним. Мать прижимала сына к своей груди и даже не могла кричать. Из ее груди вырывался вой, протяжный, горестный, молящий о помощи. Волки окружили людей и начали приближаться. Женщина продолжала выть, прижимая к себе сына. Вдруг появилась старая волчица, ей была понятна боль этой женщины. Терять своего ребенка невыносимо. Она села совсем рядом с людьми. Прохор с Марией выскочили на поляну и замерли. Несколько волков окружили женщину с ребенком и старую волчицу. Та озиралась по сторонам и скалила клыки, пытаясь не допустить казни над людьми. Из кустов уверенной поступью вышел вожак. Он грозно осмотрелся, подошел к матери с ребенком и увел стаю. Старая волчица последовала за ними. Отойдя на несколько десятков метров, она повернулась и легла на землю, наблюдая за происходящим. «Будет жить. Вовремя мы подоспели», — промолвила Мария и оглянулась на волчицу. Та продолжала лежать, как тогда, несколько лет назад, около их с Прохором дома. Волчица смотрела, как спасают ее волчонка. Волчица вильнула хвостом и сделала несколько шагов к людям. Татьяна аккуратно гладила сына по голове. Она почувствовала на себе взгляд. Подняв мокрые от слез глаза, она посмотрела на волчицу. Их взгляды встретились. Они обе понимали боль. Они обе пережили ужас. Они обе были совсем седые. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.